Всем добрый вечер. У нас Мансур только что посмотрел ролик о строительстве бассейна онлайн на своем канале в Ютубе. Слушал все 1,5 минуты, которые он шел внимательно. Ему или музыка понравилась, или ролик, не могу сказать. И пошел стесняться в лес. На улице какая-то ужасная погода. Дождь сегодня был, прям ливень. Под впечатлением, да, мне тоже нравится. И Мансуру понравилось. Но я думаю все же, что Мансуру музыка понравилась. Он прям, вот сколько шел ролик, столько Мансур и сидел. Слушал так внимательно, глазки поднимал вверх, вниз. Как только кончился, он пошел в лес. Чипман, зачем вас Мишка должен этому учить? Он стесняется в лесу. Он только что был звездой Ютуба. А он привык быть звездой Инстаграма, поэтому он застеснялся и ушел в лес. Не знаю, Юль, такая погода, я вообще не знаю, как можно в такую погоду спать в лесу. Хорошо, что я не медведь. Сколько пакетов риса уходит на 1 прием пищи? 2. Ой, комары сразу появились. Мансур, хорошо, что ты такой волосатый, пушистый, и шерсть у тебя такая много ее. Тебя комары не кусают. Много, да, плавал сегодня? Ага. Привет, Натали. Ему 3 года. На воде. С овощами. Сегодня без овощей было. Сегодня были сухофрукты. Ой, самолет завелся. Маня спать собрался. Ну или пересчитывать корешки. Все ли на месте мои корешки? А вообще, мне кажется, просто он каждый раз что-то хочет выкопать. Сейчас земля помягче стала. Он решил покопать. Ну, он еще спать не собирается, поэтому, может быть, и не в зарослях. Привет. Кому не видно, это и кто новый, это у нас медведь тут ходит в кустах. Просто он перед сном любит пожевать траву. О, Наталья, сильный дождь был, прям такой ливень. Невозможно пройти. Вон, смотри, какие лужи. Мансур индифферентно относится к дождю. Спит под дождем. Сказать, что любит, сложно сказать. Мне кажется, он флегматик, поэтому... ты 7. Не надо кэпслоком писать. И вы этот вопрос уже задавали и в эфире, и в личке уже неоднократно. Я на него отвечала, и думаете, сейчас другой человек ведет эфир, по-другому ответит. Да, земля мокрая, вообще она вся должна быть. Прям такой час шел ливень сильный. А Мансуру было хоть бы хны. Он ходил вокруг бассейна и занимался своей любимой бочкой. Добрый вечер. Ой, не вижу я столько сообщений. В Смоленске дождь. С Мансуром виделись. Прекрасно. Привет. Медведицу подбирать не собираемся. Клад нашел, да. Привет, Висентуки. Червячков. Так. Не бросать тень на вегетарианца. Он собирает корешки.
Привет, Элина. Привет, Эльвира. Ох, прямо руки дрожат, как холодно. Хотя, конечно, сейчас на погоду можно. Очень ждали эфира. О, показался, наконец. А то людям непонятно, кто там у нас в кустах. Кто это в кустах? Маня в кустах? Из Риги. Привет и вам в Риге. Привет, Кемерово. Нет, почему-то грибы не ест. У него в вольере я находила и который с красной шляпкой, это, по-моему, подосиновик. И сыроежки, и они не тронуты. Покажись. Он показался только что. Стесняется? Да, стесняется. Я же говорю, Слава, так ему понравилось видео, и так я его хвалила, говорила: Манюнечка, ты такой красивый, тут смотри, какой тебе Михаил написал песню красивую. Он так слушал, а потом удалился. Стесняшка наша. Ессентуки. Елена Соболева. А вы какой вопрос задавали? Я ответила или нет? Про грибы ответила. Может, и ямку новую копает. Ну, то есть грибы он не ест. Не знаю почему. Что-то не нравится ему. Зачем грибы, если тут у него в лесу на пеньках растет каша с сухофруктами? И на деревьях растут апельсины. Невесту нашли. Да, ты думаешь, это в кустах невеста? Не узнаешь, что ли, пацана? Мансура взвешивали, есть видео у него на канале, посмотрите. Сегодня Мансура телеграм-канал, я уже скоро запутаюсь, телеграм-канал прислали видео с канала Мансура на ютубе. И вот там есть видео, как Мансура взвешивают. Да, расплакался после видео, и прячется. Не хочет, чтобы его фаны видели скупую медвежью мужскую слезу. Да ладно, Мансур, мы тебя любим, ты же такой красивый, выходи. Да, тренировались сегодня, бегали по лесу. Ну, кто по лесу, кто вокруг леса. Апельсины, съел. Все съел. У него ночью, наверное, был жор, поэтому он съел даже нелюбимые яблоки. Заначка там может, Мансур. Что ты все раскопал, потом все закопал. Последовательность сомнительная. Типа, больше не буду купаться. А может, наоборот, посмотрел, типа, так быстро построили бассейн, давайте-ка еще. Раз вы так быстро можете. Мансур искренний. Ну да. Привет. Малина. А где вы малину увидели? Склад строит. Берлогу роет, может. Да. Покупают новые-то телевизоры, ага. Ой, ты мой красивый такой. Да, у нас есть в Ютубе женщина, которая ради Мансура купила... Что она там, Тань, купила? Телевизор или ноутбук? Я уже забыла. Ну, в общем, специально для того, чтобы смотреть Мансура. В большем формате. И ноутбук, и телевизор, ага. Почему Мансур? Потому что его нашли алтайские летчики. А на алтайском Мансур это медведь. Или Михаил. О, кабачки. Главное не пересолить. А то все, что тут мы в Мансура влюблены, сейчас вот все кабачки и пересолим от большой любви.
Да, Няша, это правда. Построить решил? Мне кажется, он решил съесть что-то. Или бурелом еще хуже сделает. Там уже вообще черт ногу сломит. О, сколько людей, которые жарят кабачки. Вот, Мансур, продвигай вегетарианство, правильно. Ай. Оператор так себе, конечно. Ой, ты такой красивый. Ой, палочку подкидываешь, молодец. Фокусник, смотри, что делает. Ха-ха, палочку нашел и подкидывает ее. А моя Кокопян в эфире. Вот. Ко всем дружелюбный. Ну да, ко всем дружелюбный. У него хороший покладистый характер. Со своими, конечно, закидонами, но хороший. Четвероногий друг где-то бегает. У нас так светло, потому что мы в средней полосе России. Тут еще светло. Ну вот и все. Тортик кабачковый. Скрывайте от нас, что невесту завели. Да, картошку он не кушает. Да, не любит. Лег, да. Угу. Интересно, может быть, отсюда получше будет видно. Манюня? Не видно ни хрена. А вот видно, пожалуйста. Ну вот, только перешел. Когда ему что-то не нравится, он щелкает. Вот так вот делает. 260 килограмм весит. Друг у него собака, черныш. Залег спать, ага. Сегодня эфир, да, маленький получается. Ну да, спать лег Мишуня. Не как вчера. Ходил. Телефон разрядил, а спать не лег. Грустит, что невесты нету. И рыбы, кстати, нету. Конечно, я за сеткой. Вы думаете, я прямо возле медведя стою? Я, конечно, храбрая, но так себе. Ой, Тиму хороший. И Андрея, да. Быстро улегся, не сглазьте. Светло, да. Ну, еще где-то, наверное, минут 40-50 будет светло. И что ты не заходишь к нему? С малиной. Он же дружелюбный. Зайди, он пообниматься хочет. О, когда невеста будет. И Андрей. Невесты у него не будет. На Мансуру скажу, поэтому я вот так вот. О, он уже глаза закрыл. Класс. Ой, ты мой хороший. Дождь покрапывает. Планируют в эти выходные приехать. Как на самом деле будет, я не знаю. Он всех бы подпустил к себе, да нету храбрых. Поэтому храбрый у нас только один Андрей. И Леша еще иногда храбрый бывает. Да, спокойной ночи, малыш. У него будет только Андрей. Надо Андрею сказать, что с малиной пришел. Фрукты и овощи он любит больше всего. Сложно сказать. Сейчас у нас в фаворе помидоры. Я бы подошла. Ну, я же говорю, я просто не храбрая. Кокосы. Он любит все время. Все, всем спокойной ночи. Будет яркая. Ой, Мансур как будто услышал. Ладно, не хочет зайти с Андреем. Ладно, тоже иногда заходит, но очень редко. Вот. Вот так вот рыбонька, да. С малиной, медом и помидорами. Ага. Нюхательные.
Бай-баюшки мою. Да, Мансур, бай-бай. Давай, зайчик, вот 2 лапки уже положил. Все, всем спокойной ночи, ребятушки. Мансур лег спать, а вы ложитесь спать тогда, когда захотите. Что такое, Мансур? Ладно, пускай все лягут спать сейчас. Не волнуйся. Все, ложись. Все сейчас прямо лягут спать. Прямо сейчас все лягут спать, не переживай. Все, спокойной ночи. Обещайте медведю, что вы ляжете спать сейчас, а то он начинает нервничать. Я не то сказала. Уже. Миша, уже все. Уже все спать легли. Вот, все. Все, теперь медведь спокоен. Всем спокойной ночи. Медведь, все твои подписчики, друзья, любимые, легли спать, не переживай. Все заснули уже. Все, всем пока. Хорошего вечера.